SWM National Speaker, Pastor W.F. Kumuyi. Biblia. Dajcie mi na Biblii. Slava Bogu. Slava Bogu. Praise the Lord. Slava Bogu. It's wonderful to be in church. Because Great things are happening in the church. With all the ambassadors of Christ, it will be the greatest experience of your life. And we thank God for the time we have spent together. Slava Bogu zawszera I pozawszera. And today is going to be a great, great day. Слушайте, третий день Иисус воскрес. At this final time, I I have something to share with you. And I believe when it comes to you and you hear, and then you believe something is about to happen. There's going to be a shaking, a movement, a dynamite. Everything that ought not to be in your life. An explosion will come in your life and take everything away. This is the day, and this is the hour. We're going to pray now. Father, in the name of Jesus, we thank you today. We bless your name. Lord, we exalt you. We know that something is going to happen here. Touch everyone, Lord. Turn everybody around. Do something supernatural. Let there be signs and wonders here today. Confirm in every life, O Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. And everybody should have said amen. Thank you very much. You can sit down. For the message you have before us. No, it is proper video. I'm talking to you on the dynamite and the dynamics of faith. Я хочу говорить вам о динамике и динамите веры. Динамика и динамите веры. There are some words associated with those two words. С этим словом связано кое-что. Something so you have a dynamo. Вы знаете, что такое динамо? Let's say you have a rock somewhere. Для чего мы используем динамо? Если у нас где-то есть гора, and the rock or the mountain is hindering you, и эта гора нужно было убрать с дороги. You want to cross from this side to that side. Допустим, когда строится город или строится дорога, but you don't have any road, и надо было пройти any path that will take you from A to Z. А гора мешает нам. And your mind is on that side. Если мы хотим построить эту дорогу, you want to get there, то нужно что-то делать с этой горой. But the rock or the mountain is disturbing you. Вот и нужно убрать каким-то образом эта гора. You need a dynamo. Для этого нам нужно динамит, динамит, that will blow away that mountain. Вот и динамитом можно взорвать и убрать полностью эти горы. And then you can construct the road from here to the place you are going. После того, как вы убрали горы, тогда у вас открывается дорога. Вы можете пройти к своей цели. Many times there are problems standing before us. Слушайте, также в нашей жизни бывают проблемы стоят как горы. There are mountains and rocks or problems. Есть гора проблем бывает в жизни you каждого. Get stuck, you stay there. И эта гора останавливает нашего продвижения you по want жизни. to move on, you cannot move on. Мы хотим иметь прогресс в жизни, но мы не можем из-за горы проблем. Progress and promotion in your life. Мы зачастую мы хотим получить процветание, продвижение на службе, но мы не можем из-за горы проблемы. You have the skill. Может быть, у вас есть, you have the ability. У вас есть способность, у вас you есть талант, у вас есть энергия. You have a dream, you want to go somewhere. У вас есть хорошая мечта.
And you have all the resources. No что-то мешает вам. But there's something outside of you. Типа гора, которая больше вас. Something beyond your control. Что-то, над чем вы не могли никак It has повлиять. remained there for a long time. И мешает и держит вас. Like a mountain that will hinder you. Так же, как та гора, препятствовала той дороге. You need a dynamite to blow it up. Для этого же и нужно динамит, чтобы взорвать это препятствие. Поэтому сегодня what we come to talk about то, о чем мы будем говорить с вами, is that dynamite and the мы dynamics of faith. говорим с вами о силе Бога, который называется динамит. И этот динамит высвобождается через веру. Faith can do much in our lives. Слушайте, вера в Бога, она работает как эта взрывчатка, как динамит, который взрывает все с нашей пути. In Hebrews chapter 11 verse 1, Евреям 11 глава 1 стих, it says, now faith is. там говорится как раз о вере. Those words are very important. Написано, вера же There есть. is a now of faith. Вера это то, что есть сейчас. There is a present tense of faith. Вера это то, что действует, There is живая. a present action of faith. Вера это кое-что, это что-то действительное, действующее, живая. There is a present manifestation of faith. Вера это то, что действует именно сейчас, не в прошлом, не завтра, а сейчас. It is a faith that now is. Вера это то, что действует в настоящее время. That means something that is still at work. Это значит, что верою нужно работать, верою что-то надо делать и осуществлять. It means something that is present today. Это значит, что вера это не просто что-то, что у меня есть, которое я в тумбочку ставлю, а And it is вера a это faith that is going to work in your life now. то, что я использую постоянно, чтобы менять обстоятельства своей жизни. I'm talking about this faith. Поэтому говоря о вере, It says it is the substance of things hoped for. написано, что вера же это ожидание. A substance is a reality. Это уверенность в том, чего мы ожидаем. Substance is tangible. То есть это то, что мы знаем, что мы уверены, что Substance то, чего я ожидаю, вот оно. is visible and touchable. То, чего я ожидаю, вот я могу к нему сейчас прикоснуться. Sometimes a substance is what comes into your life. То, чего я ожидаю, вот оно у меня, вот оно уже есть. You are hoping for it. Хотя я еще его не вижу. Your faith brings that hope into reality. Но моей верою я приношу его из будущего, из ожидания, из надежды в настоящее. Hope is like for the future. Надежда это на будущее. Sometimes it's for the present. Но вера это то, что приносит то, чего нету еще в реале, And it приносит is настоящее время. it is faith that brings the future to the present tense. Именно вера приносит будущее невидимое, нематериальное и делает его материальное явное. You can begin to think about what you have been hoping for in the future. Что вы ожидаете на будущее? То, чего еще нет. Что? О чем вы надеетесь? На что вы надеетесь? Чего вы ищете? Поверьте, что оно вот сегодня у вас появится. Это и есть вера. I hope to get well. Может быть, вы думаете, Господи, как хотелось бы исцелиться? Brings that getting well to the present tense today. Когда у вас есть вера, вы говорите, все, я буду здоровым. Не только когда-нибудь. Сегодня я стану здоровым. Вот это и есть вера. You are in the wheelchair. Может быть, вы на коляске. I hope in the future to get up and walk. Вы думаете, может быть, когда-нибудь я пойду, мои ноги поработают, заработают. Не на когда-нибудь. Сегодня мои ноги заработают. It is faith that brings that future expectation to the reality of today. Именно вера приносит из нереальности, из мира, абстракции, оно приводит его в настоящий мир. You have a mother, you have a father, you have a child that's about dying. Может быть, вы кого-то привели, который тяжело больной, на грани смерти. I hope my father, my mother, my child will get well. И вы думаете, не знаю, Господи, может, моего родственника ты исцелишь? Нет, не надежда.
The hope is in the future. But faith is the substance of what we are hoping for in the future. To eta I proiza idiot, сейчас весь 90 точно это proiza идет. Сегодня я его получу. I hope to get married. Кто-то из вас хочет жениться. It is faith. Вы думаете, ну, that brings that marriage into reality today. Надо надеяться когда-нибудь. Надо говорить, Господи, я верю Тебе в этом году. Вот это есть мое. Я выйду замуж в этом году. If you're married and there's no child in the family, может быть, замужем, наоборот, у вас нету детей. It is faith that's going to bring that into reality today. Именно верою твоя, но ожидание, твой ребенок появляется в твоем утробе. That's why it says now faith is. Поэтому и написано, что вера же есть, сейчас есть. The substance of things so far. Это есть, но осуществление то, чего мы ожидаем. And the evidence of things not seen. И уверенность невидимом, уверенность. You see those words? Evidence. Уверенность, что оно уже есть. And then not seen. То, в чем я еще не вижу. Evidence is visible. То, чего я еще не вижу, я уже знаю, что оно есть. Evidence is what you can see. Уверенность, значит, все, оно вот у меня на руках. And then it says not seen, invisible. Я держу на руках то, чего я не вижу. Faith is the bridge that connects the invisible with the visible. Это и есть вера. Вера приносит из несуществующего мира, приносит его в реальный мир. And so today, поэтому сегодня, if there are things you have not seen, если есть что-то, чего ты еще ожидаешь на будущее, will bring an evidence. Твоя вера принесет его тебе. If there's something you are hoping for, в видимом проявлении, thinking far away to the future, может быть, о чем-то молишься на будущее. Faith will bring the substance and the reality. Нет, вера, это то, что говорит, я имею его сейчас. Вот она у меня есть в руках. There is a dynamite of faith. Вот это и называется динамика веры. And the dynamics how faith works. И оно работает как динамит. The dynamite is a power. Динамит это сила. The dynamite, that's the power. Динамит это и есть взрывчатка, сила. The dynamics, that's the process. А динамика это процесс. The process by which that power will work in your life. Динамика это то, как эта сила работает. And there are three things we're going to talk about. Есть три вещи, которые я хочу As we look at the dynamics and the dynamite of faith. Помните, мы говорим о динамике и о динамите. Number one, there's a description of faith. Мы сначала давайте опишем, что такое вера. It is when you describe something. То есть описываем You know whether you have it or not. Вера это то, что мы говорили, то, что я имею в руках. And sometimes you have the faith. Я верую, знаю, что я имею то, что мне надо. We describe it to you. Поэтому мы пытаемся вам помочь. You may not know that you have it. Чтобы вы знали, что у вас уже вера есть. You have what is called the dynamite. У вас уже есть вера в чем-то. Это динамика уже есть у вас. All you need is the dynamic support to make it work. Но теперь надо просто описать вам, показать вам, как вы освободите эту веру. And so number one, I have the description of faith. Поэтому сначала мы вам помогаем, рассказываем, что такое вера. Number two, the demonstration of faith. Второе, мы расскажем вам, как работает вера, проявление веры. This is faith. И то вера, как оно работает. How do I demonstrate that faith? Если у меня есть вера, как оно работает? So that I will know. Чтобы я мог знать. I can operate the dynamics of my faith. Что я смогу выпустить в действие динамику моей веры. Finally, the declaration of faith. И последний, третий, о чем я будем говорить, это провозглашение веры. That is, you open your mouth and declare your faith. Это когда мы открываем свой рот и мы начинаем утверждать своими словами то, во что мы верим. Something by your faith. И мы начинаем утверждать. You make a decision. То, что нам надо, что так оно и будет. I declare this. Мы начинаем утвердить то, что мы верим, что оно так и произойдет. The declaration of faith. Это называется провозглашение веры. Number one, description. Помните, от трех вещей будем говорить. Number two, demonstration. Что такое вера? А потом мы будем говорить проявление веры, как оно работает, а потом утверждение веры. In Matthew chapter 8, Матфей, 8 глава, we have a description of faith right there. Мы видим там, как Иисус показывает, что такое вера. And this was a man like you, like me. Это произошло человеком такой же простой, как мы с вами. How to
describe faith. No это человек, от нас отличается в том, что он знает, как, что такое вера. He knew how to get what he wanted. Он знает, как получить то, что ему You надо. want something from the Lord. Он хотел что-то получить от And Бога. it is your faith, remember, И именно верой мы что-то that получаем от brings Бога. the future into the present. Не забудьте, именно верою вы получаете то, что на небе, невидимом. It is your faith Здесь, на земле. that brings the invisible to become visible. То, что у Бога в руках, оно достанется вам здесь автомобилем веры, вашей веры. Matthew chapter 8, I'm reading from verse 5. Матфея 8 глава, 5 стих. And when Jesus was entered into Capernaum, И когда Иисус вошел в Капернаум, there came unto him a centurion, и пришел к нему сотник, beseeching him, pleading with him, praying and asking for something. и умоляя его. Here it says, a centurion. Сотник к нему подошел. Sometimes your profession helps you. Знаете, иногда наша профессия нам помогает, потому что это человек Other сотник. times your profession hinders you. Но иногда профессия мешает наоборот. And what a wonderful thing. Очень интересно. If you make your profession to help you in the path of faith. Что касается веры, можно использовать свою профессию, то есть, чтобы она либо способствовала нашу веру. This man was a centurion, Но в этом случае его профессия the captain of an army, способствовала его вере. and he had about 100 soldiers under him. Сотник это тот же самый как полковник нашего And he knew времени. about power. Это человек, который командовал армией. Soldiers know about power. И он знает, что такое власть. The army knows about power. Он знает, что такое авторитет. The centurion knew about power. Сотник, этот полковник, они всегда знают, что He такое also knew уважение к власти. He also knew about the process of manifesting that И power. он также знает, каким образом власть работает. The power and the process. Он знает, что такое власть, и он знает также процесс. The Или dynamite. каким образом эта власть The работает. dynamite and the dynamics. Он знает и динамику, и The динамику. centurion had a challenge. И у этого полковника была проблема. His servant was sick. Его, слуга, See it in verse 8, in verse 6. его помощник болел. And saying, Lord, my servant lies at home sick of the palsy, grievously tormented. Он с этой просьбой подошел к Иисусу. Господи, слуга мой лежит дома в расслаблении, то есть парализованный, и жестоко страдает. That centurion had a sick servant. То есть у этого человека был у него помощник, который болел. He wanted that servant to be healed. Он за него сильно переживал. He knew Jesus had the power. Он знал, что у Бога есть сила, чтобы укрепить He его knew the thing слугу. to do. И он знал, что нужно делать. Connect the healer with the sick. Он увидел ответ. В Иисусе есть ответ. Он Бог. Он все может делать. А как мне принести это здоровье от Бога моему слугу? Он знал, что делать, что своей верою надо соединить целителя больному. Connect the power with the problem. Соединить сила к проблеме. Life is about connection. Жизнь вообще-то вся о связях. Power is about connection. Вообще-то власть и сила в этом мире Success is about connection. связи. Успех тоже приходит через связи. Healing is about И connection. здоровье тоже приходит через связь. Deliverance is about connection. Освобождение тоже люди получают через какую-то связь. That centurion thought, И этот полковник if I понял, can connect my servant Yes, with Jesus, the great physician, all will be well. если мне удастся соединить своего раба каким-то образом, даже не видим какой-то веровкой, соединить с целителем Иисусом. Пришли сегодня. Receiving a miracle, Хотите получить исцеление? getting your healing. Вы хотите получить It's all about освобождение? connection. Это все связано с связью. Connect the sinner with the Savior. There will be salvation. Нужно соединить Бога, у кого все возможно, то все может своей нуждой или своими проблемами. Connect the sick with the healer. There will be healing. Надо знать, что Бог здесь, целитель. Надо своей верой связать себя с Ним. Connect the oppressed with the deliverer. There will be deliverance. Своей верой
Sojedinit sobie z Bogiem, która oswobodza od всего, и вы получите это исцеление, освобождение. Connect the creature with the creator. There will be a miracle. Когда вы, как создатель, как создание, соединяете своей верой с Создателем, обязательно произойдет чудо. The secret word связь is a connection between you and the Lord Jesus Christ. Между вами своей верой связывайтесь с самим Творцом. And that is what this centurion was trying to do. Вот это то, что пытался делать этот полковник. So he told Jesus, и поэтому он говорил Иисусу, my servant is at home, Иисус, он не может сюда прийти. Sick of paralysis. Мой раб, он дома also previously tormented. Он не может подняться, чтобы прийти сюда сам. Jesus said unto him, но Иисус ему сказал, I will come and heal him. Ничего страшного, раз ты пришел, I will come and heal him. Приду к тебе домой и исцелю твоего раба. Jesus said, there is no doubt about it. Иисус сказал, приду и исцелю его. If I get there, если я туда доберусь, I touch him, если я к he нему will be приду, healed. то, что он исцелится, само по себе. This man, the centurion, и этот полковник сказал, made his training to work for him. Он сказал что-то, которое очень сильно сработало для него. He made his profession to work for him. Он утвердил что-то так своим словом, своей верой, что сработало для него. He made his learning and experience to work for him. И он даже воспользовался своей профессией, что эта профессия сработала для него. When Jesus said, I'll come and heal him, и когда Иисус сказал, что я приду к тебе домой и исцелю, the centurion answered and said, no, Lord, I am not worthy that thou shouldest come to my house. Полковник сказал, что нет, я не достоин, чтобы ты ко мне домой пришел. He said, speak the word only. Он говорит, скажи только слово. Stay here. Не надо тебе Don't come to my house. Напрягаться тебе не надо. I'm too small to have you in my house. Я же такой маленький человек, чтобы ты ко мне пришел домой. Speak the word only. Нет, ты только скажи одно слово. Speak the word only. Пошли слово, как власть имеющий. And my servant shall be healed. И мой раб, который дома, точно уверен, он там исцелится. Then the man said, I'm a centurion. И этот человек стал говорить Иисусу. I am a man under authority. Я же полковник, я-то понимаю, как and работает власть. Man that acts with authority. Я человек власти, я знаю, что такое быть под властью. When I want a soldier to leave one place and go to another place, я же полковник, когда мне нужно, чтобы мой солдат что-то делал, я только ему говорю слово. Я туда не иду, чтобы его заставлять что-то делать. I don't go to the man in the army to pull him out. Я же не тяну этого солдата, чтобы он что-то для меня сделал. I stay where I am. Нет, я его начальник. And I tell the man, я просто повелеваю. Go. Говорю, иди. And he goes. И делай то, что-то. If I want another man to come, и если я хочу даже своего другого офицера послать, I don't have to go to that soldier. Позвать. Я не беру, я не умоляю этого офицера. Him and pull him. Я не умоляю его, чтобы он мне что-то сделал. I stand in authority. Потому что он подчиненный мне. And I said, come. Я просто ему говорю, and he comes. Подчиненный офицер. He said, I know that you are a power with authority. На тебе приказ, иди, выполни то или другое дело. All you have to do, и то же самое этот полковник говорит. The word. Иисус, я знаю, что and тебя my servant at home такая же власть will be healed. Ты можешь повелевать моему слугу. Jesus said, I've not found so great faith, no, not in Israel. И мой раб дома исцелится. Иисус сказал, да, такую веру я еще не видел. And that's the description of faith. Вот что такое вера. That you believe that sickness respects the word of power and authority. Чтобы вы поверили, что слова, которые мы говорим, это слова власти. Точно так же, как солдаты повинуются полковнику, так же вот эти болезни ваши повинуются нашим словам власти, которые идет от Бога. Это что такое вера? Поверить, что если мы скажем вам исцелиться, что вы выздоровитесь. And Jesus conferred that power upon us. И Иисус уже дал нам такую власть, как полковнику, как Иисусу. Like the government confers power upon the centurion. Точно так же, как любой офицер, полковник имеет власть над солдатами. Точно так же проповедники имеют власть от Бога. The centurion did not have that power at birth. То есть этот полковник,
On nie od siebie i my tu власть. Он имеет эту власть от государства же. When he joined the army, Когда он стал офицером, they gave him a uniform. Его одели As he погоны. went higher in the army, И он получал погоны и дошел до he was полковника. appointed a centurion. И будущий полковник, он заслужил From that day, власть от the государства. appointment and the uniform together И он имеет должность и звание. gave him the authority. И благодаря должности и And he званию, could tell that man, come, he has to come. от имени власти, он может что-то сказать, Go, приказывать. and he has to go. Подчиненным, и подчиненные обязаны что-то. Он нас ставит тоже, дает нам должности, и погоны тоже, как проповедники. И мы тоже имеем власть над всеми болезнями, над всеми проблемами, точно как полковник имеет власть над подчиненным. Наши болезни и проблемы — это наши подчиненные. Когда мы прикажем им, чтобы учили от вас, они And уйдут. Satan recognizes our authority. Он даже нас поставит над дьяволом, над сатаною, который есть источник всей вашей проблемы. И дьявол сам знает, что он должен нам повиноваться. Sickness recognizes our authority. Болезни, они-то знают, что мы их начальники. Evil spirits recognize authority. Бесы, нечистые духи узнают нас. That's why those evil spirits said, Jesus I know and Paul I know. Вот почему в Библии тоже была такая история, когда некоторые нечистые духи сказали: да, мы Иисуса знаем, и Павла знаем. И сегодня With authority, с этой властью, with anointing and power, с этой силой Духа I Святого, speak to your sickness. я проговариваю ваши болезни. And I say go. И я повелеваю всем болезням вашим And it has убраться to go. вон. And I speak to hell. И когда я говорю And I say come. вашему здоровью And it has to прийти, come. это здоровье Because there приходит is authority на and месте power. немощи, потому что есть власть, от которой мы говорим. And as you connect with that faith, И когда вы and верой you connect своей with the Lord, берете это здоровье, then begin to discover вы обнаружите, that the power begins to work in your life. что The dynamite of faith is going to work in your life. динамика веры будет работать. Something is happening already. Уже что-то происходит. And we're going to chase away И мы разгоним all the things that bother your life. и прогоним все, что вас Number one беспокоило. До The тех пор. description of faith. То есть вы поняли, что такое вера. Number two, И второе, the demonstration of faith. проявление веры. The demonstration of faith. Проявление How do веры. you demonstrate your faith? Как же вам How do you проявить bring it into reality? свою веру? Something you hope for. То, что вы ждали, Something you desire. то ради чего вы пришли, Something that looks invisible. то, что вы еще не Something имеете, far away. то, что еще вроде бы How do далеко you от bring вас, it into reality как же today? вам верою взять свое чудо? We're talking about the demonstration of faith. Мы говорим о проявлении свою собственную веру, чтобы взять. In Luke chapter 5. Вот Евангелие от Луки 5 Luke глава. chapter 5. Евангелие от Луки 5 глава. Wonderful story. Потрясающая The story история. here is about Peter. Но история тут о Петре. He had gone to the seaside. Он пошел на море. He was an accomplished fisherman. Он, конечно, был A грамотным trained professional fisherman. рыбаком. And that was his profession. Профессионал. That's how he lived. Он на этом He жил. went to the seaside И он пошел на and he ловить tried рыбу. to get some fish. Он ловил All through the рыбу night he walked всю ночь. and he couldn't catch anything. Даже будучи профессионалом, And then он не смог ничего Jesus поймать. prayed. Иисус пришел. Anywhere Jesus comes, Ребята, слушайте. when Jesus arrives, Где Иисус не появляется. the situation will change. Если Иисус появился, When Jesus arrives, если Иисус your присутствует, life will change. все меняется. When Jesus arrives, Если Иисус приходит, failure will turn into success. неудача прекращается и успех Sickness приходит. will turn into healing. Болезнь уходит и здоровье приходит. Weakness will turn into strength and power. Немощь отходит и крепость приходит. And so Jesus told him, И поэтому Иисус the пришел Lord said, launch out into the deep. и сказал: ну, дорогой рыбак, That's Luke chapter 5 verse 4. что не получается ловить всю ночь. Now when he had left speaking, he said unto Simon, И Иисус сказал ему: ничего не переживай. launch out into the deep Он сказал ему, Симону: and let down your nets for a draw. отплыви нисколько от Remember берега. what we are talking about now? Remember what we are talking И about now? отплыви в глубину, закиньте свой You have сеть. to demonstrate your faith. Что, о чем речь идет?
On hatel should be pure thought prayer vis for you veru. Some people keep sitting down. On what is delight vision. I believe God. I believe God. That proves what you said. But there's no demonstration. But every time Virginia, yes, prayer lane very. You want to put faith into operation. There must be a demonstration. On prayer vils for you very. This Simon Peter had worked all the night. He had nothing. He caught nothing. Now Jesus came. He came into that impossible situation. And he said, let down your nets for a draw. Let's hear what Simon Peter said. In the very next verse. And Simon answering and said unto him, Master, we have toiled all the night, and we have taken nothing. We have toiled all the night. We have taken nothing. We have tried. We tried to solve our problems. And we tried to get it this way and that way. Every way we knew was possible was closed. And then he said, but I'm going to do something. A change will begin. When you say, I will do something, I'll take an effort. I'll try something. We have toiled all the night, and we caught nothing. Then he says, nevertheless, at thy word, I will. Nevertheless, at thy word, I will. I will let down the nets. When you come to that situation, and you are willing to do what looks unreasonable, you cannot walk. And the Lord said, rise up and walk. I told for many years. But nevertheless, at thy word I will. You've been blind for many years. And the Lord said, open your eyes and see. Then he said, for many years I couldn't see. But the Lord is saying, open your eyes and see. And then you say, nevertheless, at thy word I will. You have been bound with a particular addiction. And the Lord is saying, be free. Let it loose. Give it up. Throw it away. I couldn't do that before. If I tried to eat, my body would be craving for something. Nevertheless, at thy word I will. That is the demonstration of faith. And when Simon decided that, we're told in the Bible, in verse 6, when he had done this, he enclosed a great multitude of fish. And their nets break. Where he got nothing before because of the demonstration of faith. Now he got an abundance. From nothing to something. The connection is by faith. From misery unto miracle. The connection is by faith. And from sickness unto health. The connection is by faith. From sinfulness unto salvation. The connection is by faith. From bondage unto freedom. The connection is by faith. When you are to demonstrate your faith, and you say, nevertheless, at thy word I will.
then something is going to happen. Это есть вера, которая производит результат. Something is happening И already. сегодня днем вы получите результат. And something will happen to you. Я говорю, ты получишь результат сегодня. I said something will happen Я to говорю, you. ты получишь результат сегодня. Because you are making the connection already. Потому что ты верою возьмешь свое здоровье. Dynamite of faith. Это есть динамика And the веры. dynamics of faith. И динамит веры. The power of faith. Это есть сила And веры. the process of faith. И получение. Number one, the Веры. description. Мы говорили о том, что такое вера. Number two, the demonstration. И сейчас мы вам говорим о том, как Number three now is проявляется вера. the declaration. И третий, мы сейчас скажем о том, как It's the утверждаться в своей вере. declaration. Как утверждаться в We're going своей to вере. declare something. Мы будем провозглашать You свою will веру. declare. Вы будете его I will провозглашать. declare. Я буду его We will провозглашать. declare together. Мы будем вместе And провозглашать. when we make that declaration today, И когда мы провозгласим сегодня, it will happen. все, что мы скажем своими устами, мы It will получим. happen. Все, что мы скажем своими устами, мы получим. Give me a good Я не amen. слышу ваше аминь. You have to declare that faith. Вам нужно сказать, провозглашать то, во что вы верите. There are people that say, my faith is inside me. Кто-то скажет, но у меня вера внутри меня. They never declare anything. Ну, я не хочу ни They о чем have говорить. the definition, description of faith. Но это не есть, это не соответствует с They верой. do not know they are going to bring that faith into demonstration by declaration. То есть, когда вы говорите, утверждаете то, во что вы верите, ваша вера проявляется, работает. Look at Israel before the Red Sea. Допустим, Израиль перед Черным морем. See the sea before them. И там было море And the перед ним. mountains on either side. И, горы с обоих And сторон. the Egyptian army marching wanted to destroy them. А сзади египтяне гнали за ними. And then Moses made a declaration. И тут Моисей провозгласил. Stand still. Сказал, останьте. These Egyptians that you see today, Посмотрите, эти египтяне, которые вы видели you will сегодня, see them no more вы forever. больше их не увидите никогда. It's a declaration of faith. Это провозглашение веры. And then he stretched out the rod. Потом прострел свой род. The sea divided into two. И что вы думаете? И море распахнулось на две. Declaration of faith. Разделилось на два, You и дорога declare it before появилась. you see it. Надо сначала сказать, что я получу, See прежде the чем ты children of получишь. Israel around the Jericho walls. Надо, перед, Иерихонской The башней, walls were high. эта гора, эта башня The была высокая. walls were wide. И не было The прохода. walls were deep into the ground. Они никак не могли перепрыгнуть, That wall башню. was so strong. Но это была такая башня, которую ты не It would be перепрыгнешь. very difficult for anything to bring it И down. они не могли его тоже свалить. But Joshua said, Но Иисус you нам go сказал, around once a day. мы пройдемся Do that for 6 days. 6 дней, On the 7th day, move и around. на 7-й день тоже And when I пройдемся. tell you shout, И когда мы then you закричим, shout. и когда я And скажу he вам said the закричать, walls will come down. мы вместе закричим, и It's- гора свалится. It's a declaration of faith. Это и есть провозглашение And веры. right now today, И сегодня you также. look at your problem. И когда вы смотрите на Like свою the mountain, проблему, like the mountain. это как та You гора, look та at your башня. problem. Это как та Like the Red башня. Sea before you. Это как то море. Look at your problems. Смотрите на вашу Like проблему. the Jericho walls around. Это то, что как, And you make a как declaration. башня, которая окружила вас. My Jericho walls are coming Но вы down. должны провозглашать, что My моя эта Red Sea башня is being упадет. divided. Моя башня упадет. My lame legs is getting strength. Мое море осушится. My deaf ear is going to Мое hear. здоровье вернется. My blind eyes are going Я to see. увижу своими глазами. This mountain before me is going to Я move. услышу своими A ушами. declaration of faith. Это есть провозглашение веры. Declaration of faith. Я провозглашал, во That что you я верю. take the promise of God. Что то, что Бог мне обещал, я You получу. declare, you say, this is mine. То есть я получу то, что I мне am going to принадлежит. have a miracle. Это мое чудо, я его I возьму believe сегодня. God. Я сегодня I отсюда believe God. верю Богу, He said it. что то, I что Он believe говорит, it. я принимаю, I will see it. и я увижу свое He said чудо. it. Он сказал, I believe it. я верю I Ему, will see и it. я увижу это He чудо. said it. Он это God сказал. cannot lie. О, Бог не может He said, лгать. whosoever comes to me, I will, Бог cast не out. обманывает. He cannot lie. Он говорит, всякий His приходящий ко word мне, is true. я никак не He said изгоню. it. Он не изгонит I тебя. believe it. Он поможет That тебе. settles it. Поверь Ему He said, сегодня. whosoever shall call on the Что name Он of the говорит, Lord что всякий призовет имя shall be Господа. healed.
spaciosa, shall be saved, iselitsa, shall be delivered. aswoboditsa. He said it. On nous jette bien I abeshao. believe it. Paveri, And I'm going to receive it. ite palushish. Acts of the Apostles chapter Dejanie 27. apostolov 27 glava. Acts 27, Dejanie verse 25. An 27 important verse of scripture. 25 testi. You need to mark this in your Bible. Nada atmet eta u sebe Biblia. Underline it in your Bible. Eta ważne, żeby wy And atmetili. always have this declaration in your mouth. No, dejanie apostolov It is this 27 declaration that 25. will take you over. Nada votak segda говорит. It is this declaration Запомните это место that will Писания. open your Red Sea. Потому что подобное It is this утверждение declaration разрешит вашу that will проблему. move your mountain. Именно подобное It is утверждение this declaration разрешит ваши that will set you обстоятельства. free completely. Именно подобное утверждение, It is the declaration here которое исцелит that вас. shows you have the strong faith. Это то, что показывает, что у вас есть Acts вера. chapter 27 verse 25. Запомните, 27 Wherefore, глава Деяния, sirs, be of good cheer. 25 стих. No sorrow again, be of good cheer. Он говорит, ободритесь. No sadness again, be of good cheer. Не печальтесь больше, ободритесь. No negative talk or negative thinking, be of good Не cheer. плачьте больше, ободритесь. No sorrow, no regret, be of good cheer. Не надо больше жалеть себя, Sirs, ободритесь. be of good cheer. For I believe God Ибо я верю Богу, that it shall be, что будет, even as it was told me. то, как мне сказано. They were in great danger. Они были перед лицом опасности. About 276 people. Представьте себе, They 276 were человек about to be drowned. в лодке, и лодка And тонула. God sent an angel to speak to Paul. И Бог послал ангела к Павлу. Said, I've given you all those men, nobody will be hurt. И дал слово Божье, что никто из вас не погибнет. And now he believed that in his heart. И он поверил в He это слово. declared it with his mouth. Он утвердил это Be слово. of good cheer. И потому он и I говорит believe другим. God. Утверждите It shall это, be. что ничего It не shall будет. be. То, что мне было It shall сказано, be. так и будет. Even as he told me. То, что Бог мне обещал, And то if и you can будет, say, что не будет. You are hearing the word of the Lord. Вы тоже скажете It сегодня, says it will heal you. что Бог меня Then you исцелит tell сегодня. yourself, Себе же be of good утверждать, cheer. что я Be of good cheer. исцелю I сегодня. believe God. It Ободрись. shall be. У меня Even получится as he сегодня. told me. Надо себе самому If you can говорить, declare that today, что то, что я слышу, я here получу you are, you are сегодня. sick. Если ты Here you are, сидишь, you are oppressed. может быть, у тебя проблема, Here you are у bound. тебя болезнь. And the word of God has come to you. Слово Божье через час You shall идет know the тебе. truth, and the truth will make you И free. это слово освободит тебя. Sirs, be of good cheer. Hello, дорогой мой, ободрись. I believe God. Верь Богу, It shall be. что ты It получишь. shall be. Будет тебе. It shall be. Будет тебе. It shall be. Будет тебе. Even as it was told me. Ты получишь This is the time of то, что declaration. Бог обещал. This is your day of Вам declaration. надо самому себе утвердить, Whatever you declare, что я you are going to have. получу, за что я Whatever you пришел. declare, То, что вы you're going to провозглашаете, have. вы It's time получаете. for you to rise up now Давайте станем and сейчас. make a declaration. Давайте мы начнем себе же Time for you to утверждать rise up свое and здоровье. make a declaration. Решите свои проблемы. Number one, there is a Начните своими decision. устами Number two, there утверждать, is a demonstration. что я получал свое three, здоровье. there is Я a получал свое declaration чудо. of faith. Свое освобождение Declare получаю. it for yourself. Провозгласите, утвердите Declare нам. it for yourself. Утверждайте свое Declare здоровье. it for yourself. Утверждайте свое чудо. Declare it for Утверждайте yourself. то, что вы Be получите. of good cheer. Утвердите I believe то, God. что вы получите, то, что It Бог shall обещал be. вам. Будет вам. It shall Вы be. получите. It shall be. Ты получишь. Even as it was told Скажи me. себе, я получу сегодня. Dynamite and the Я dynamics получу, of за что faith. я пришел. It is happening Я today. получу то, что я Your пришел. healing is coming. Мое здоровье It is сегодня happening today. будет у Your меня deliverance сегодня. is coming. Мою помощь сегодня It is будет у happening меня. today. Все, за что Your вы freedom пришли, has come. вы получите It is сегодня. happening today. Твоя свобода There пришла. is a declaration. Это есть твое There is a утверждение. declaration. Своими устами. Speak the word only. Ты говоришь, что я получу. Speak the word Я only. получу, за что я пришел. My servant shall be healed. Когда помолятся за меня, My daughter shall be я healed. получу здоровье. My son shall be Я healed. получу исцеление. My husband shall be Я healed. моя сын исцелится. shall be healed. Моя жена исцелится. My invitee Мой will be healed. ребенок исцелится. Speak the word only. То, кого я привел, Speak the word исцелится. only. Вы утвердите Speak the это word слово. only. Утвердите Make это a слово. declaration. Это мой день. Make a declaration. Это мой день. Make a declaration. Это мой день. Make a declaration. Я увижу свое I чудо will сегодня. get well. Я получу за I то, will что be я strong. пришел.
I will be made whole. Make a declaration. Because it is that declaration that brings the dynamite, that brings the power, that brings the authority in your life. A declaration. Blind eyes are opening. A declaration. Deaf ears are hearing. A declaration. And ear is passing away. A declaration. The name is rising up and walking. A declaration. New life is coming into you. A declaration. Your addiction is being broken right now. A declaration. The power of hell is being taken away from your life. All that swelling is going. Your pile is going. A declaration. Your past is being taken away. A declaration. Impossibilities are possible. A declaration. The blind are looking and seeing. There's a declaration right now. A declaration right now. A declaration right now. I believe it. I believe it. Because God said so. So it is mine. If it's night, and so it is mine. And so it is mine. And so it is mine. Amen. We're bringing it right here. Вот это то, ради чего ты пришел, то, чего вы ждали все это время, вот оно сейчас уже приходит. Through that process of faith, вы помните, вера, the power of faith will be demonstrated in your life. Берет и говорит, все, мое, я беру, вот это и есть вера. Я здоровый, начнете двигаться, делать то, что вы никогда не делали, это есть вера. After the prayer, после молитвы, you will understand it has happened. Вы увидите, что что-то произошло. Be of good cheer. Поэтому ободритесь. I believe God. Верьте Богу. It shall be. Вы увидите. Even as it was told то, me. как вы уверовали. As I have told you. То, как вам сказали сегодня. That's what is going to happen. То и получите. I said that's what is going to happen. Я говорю, вы получите то, что мы вам сказали. You raise up your hand. Теперь поднимите руки. Close your eyes. Поднимите ваши руки к Богу. I'm making a declaration over your life. И я сейчас провозглашаю динамит в вашей жизни. A declaration over your situation. Мы высвободим это слово над вашими обстоятельствами. A declaration over your condition. Мы сейчас провозглашаем силу Божью над вашими обстоятельствами. It is so. Общий зал, пожалуйста. It will happen. Он сейчас произойдет. Father, in the name of Jesus. Отец, во имя Иисуса. Thank you because of the dynamite of faith. Спасибо тебе за динамит твоей силы. Thank you because of the dynamics of faith. Спасибо за динамит веры твоей. Thank you for the power of faith. Спасибо, Боже, за силу веры. Thank you for the process of faith. Спасибо тебе, Господь, за высвобождение веры. Thank you for the promises you have given us. Спасибо тебе, что ты дал нам свое слово. Whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Всякий призовешь имя Господа. Whosoever comes to you will not reject. Всякий призовет имя Господа спасется. Whosoever comes, you will deliver. Приходящего не отвергнешь. Lord, I pray for everybody. Поэтому, Господь, я молюсь за каждого присутствующего. I send forth your power. Я высвобождаю твою динамит силу. Your healing. Я присвобождаю твое здоровье. I send forth your deliverance. Твое освобождение. Lord, I pray. Господь, я молюсь. All those who are sick. Все больным. Heal them now. Исцели их сейчас все во имя Иисуса. Heal them now. Исцели их всех. Lord, I pray. Господь, молюсь. All that insanity in the head. Проблема сумасшествия. All that mental problem. Шизофрения присутствует в зале. Depression. Повелеваю убраться депрессиям. I command you insanity. Всякое сумасшествие прекрати. Шизофрения убери с вас этого зала. Lord, I pray. Господь, я молюсь. All the swelling in your body. Против всякой опухоли. Swelling in your tummy. Всякие опухоли. Swelling at your back. Раковые опухоли. Swelling in your leg. Гречи в спине. Swelling any part опухоли of в желудке. I command that swelling now. Опухоли в шее. Я повелеваю всем опухолям. Раковым. Уберите с вас во имя Иисуса. Lord, I command. Господь, я повелеваю. I declare. И я утверждаю. Those deaf ears open and begin to hear. Все глухим ушам исцелились сейчас во имя Иисуса. All those blind eyes, I declare. Всяким плохим зрением слепым именем Иисуса повелеваем. Открывайся глазом во имя Иисуса. Cataract
clear away in Jesus' name. Катаракты я повелеваю убраться вон во имя Иисуса. Glaucoma, clear away in Jesus' name. Глукома я повелеваю убраться во имя Иисуса. That goiter in your neck, Я повелеваю щитовидка. I command that goiter, Я повелеваю эту get щитовидка. out in Jesus' name. Рассосаться во имя Иисуса убраться, щитовидка. And hunchback, any swelling or any kind of curvature in the bone. Всякое, сквернение позвоночником. Сквернение позвоночника. Я повелеваю сейчас упрямиться. Straighten up in Jesus' name. Позвоночники. Выпрямите сейчас во имя Иисуса. With that hand, with that leg. Всякие парализованные руки, парализованные ноги. Я повелеваю всем духом параличам. Упрись во имя Иисуса. Укрепитесь, вставайте и ходите силою Божьей во имя Иисуса. Все парализованные. Impotent and weak. Господь все немощные. Power and strength. Я повелеваю силу, чтобы пришла к их костям. Силу, чтобы пришла к их ногам. Именем Иисуса пусть станут и пойдут во имя Иисуса. Lord, do a creative miracle. Господь, созидательное чудо. Пускай будут созидательные чудеса. Прямо на этом месте. I proclaim healing for everyone. Твоим словом я утверждаю освобождение. Исцеление. Освобождение каждому. Take all the yokes and destroy the works of the devil. Крепость каждому человеку. I declare it, Lord. И мы разрушаем всякое дело дьявола. Во имя Иисуса. Отец, я утвердил. И оно произошло. Receive your healing. И примите исцеление. Примите здоровье. Receive your deliverance. Примите освобождение. Thank you, Lord, because I know it is Слава тебе, Боже. In Jesus' name I pray. И второй Боже скажет. Amen. Кричите аминь. Начните делать то, что вы не могли делать. There is a declaration. Мы уже провозгласили. Now you can do what you could not do before. Начните проверять себя. If you could not bend before, now you can bend. Если вы не могли наклониться, начните проверять себя. Now look up and begin Если вы не to могли see. ходить раньше, попробуйте ходить. You couldn't hear before, now you can hear. Поднимите руку, ноги. Поднимите руку, ногу. Exercise those legs. Начните упражняться ногами. Exercise those hands. Руки упражните. Edge that back. Ногу, давайте. Move yourself. Начните двигаться. And check up that swelling. Проверяйте опухоли. Check up all the problems. Проверяйте все, что у вас было. There is a declaration. Чудо Божье происходит. There is a performance. Чудо Божье происходит. And as you see what the Lord has done, и когда вы увидите, then you come up here. Что вам стало легче. Wonderful day. Или вы получили исцеление. Miracle. Пойдите сюда вперед. Мы послушаем, что Бог сделает для вас. Потому что была высвобождена сила и динамит Духа Святого. Thank you and God bless you. Спасибо вам большое. Стул. Я хочу засвидетельствовать. Мне капают химиотерапию, мне сделали операцию, и я вообще плохо себя чувствовала. Был рак, у меня сделали мне операцию. She had cancer, and the cancer of the blood, and so she's now undergoing chemotherapy. И, мне очень было плохо, но я от нее плохо отхожу, тошнит. And after the chemotherapy, she has been feeling very bad. Плохое самочувствие, ничего не хочется делать. И мой наставник мне говорит, поехали сегодня, нужно ехать. My leader said, let's come today. Even though I didn't want to, I couldn't stand, I didn't want to go anywhere. А я ей говорю, слушай, мне очень плохо, я не хочу ехать. Она говорит, надо. I said I cannot come, I'm feeling very bad, but they said I should come anyway. И я вот сидела, пастырь молился, было покаяние, и я даже еще до покаяния, мне уже стало легче. When pastor was preaching, even before the salvation call, I had started feeling myself better. Все, слава Богу, я просто So right now, Спасибо. I don't feel myself sick like before. Здравствуйте. Когда пастор молился, я сказал, что Господь, если ты исцелишь мой локоть, я выйду засвидетельствую. И я не мог руку сжать. Я не мог руку кулак сжать. Я сейчас сжимаю очень сильно кулак, локоть не болит. Это чудо, слава Богу. Я занимаюсь атлетикой, я для Христа хочу бить рекорды, быть атлетом. И я много занимаюсь. И у меня была травма, я не заметил даже, когда случилось это.
And so I got, Слава Богу, я верю, что я прославлю этой рукой Господа. Всем телом своим. Аллилуйя! My hand is working again. Glory to God. Glory to God. Я тоже получил сегодня, я очень рад, исцеление, подарок. Что у меня было? Я работал очень сильно до кризиса на лопате. Я мог копать за двоих, и я подорвал позвоночник, и я опасался, я думал, наверное, Господи, хотя бы не грыжа. Вот. Как у меня все болело, что я не мог резко вот так вот поворачивать. Вот видите, вот я вот так вот медленно все делал, но я работал, знаешь, что Бог меня... И вот сегодня, когда было провозглашено, что Бог исцеляет грыжу, я принял это исцеление. Я даже не ожидал, что так быстро начнет Бог действовать. Да, и сейчас я сразу начал резко двигаться. Вот, и вот здесь на плечо мне кто-то стоял, как будто я так подумал, что это Дух Святой, мне так прикоснулся к плечу, и я вот так вот был на мне вот так вот, на рука его. Слава Господу. I work as a laborer, so I pull my back, my spine, and so I think there is something like a growth inside the vertebrae, between the bones, and I think it's a hernia. And so when they were saying God was healing hernia or the spine and growth, I couldn't turn my head. I had to turn my head carefully. But now I didn't even know it would happen so fast. I knew God could heal, but I didn't know it could happen so fast. Look, I can now move my head and bend my head, and God has removed the growth. Я не работала физически. И я когда попробовала в грудном отделе, там был натечник, костная мозоль. Сказал травматолог, что очевидно это был перелом в детстве. Вот. Его не было. И еще вчера были головные боли, сильные головные боли, и глаз болел. Тоже у меня проблема с глазом. И сейчас я им вижу очень четко, это правый глаз. И сейчас еще продолжается жжение, вот это половина туловища у меня. Я благодарю за все Бога. Аминь. Спасибо, Господи, что Ты самый нежный и любящий. Спасибо, Иисус. Потрясающе. Потрясающе. She came here yesterday and one of her legs was shorter than the other one. So, but she didn't want to come out to testify yesterday because she wanted to be sure. So she went home yesterday, woke up this morning, and she discovered that the symptoms she used to have of the back paining her or the lungs or all those things just disappeared. She knew she's ill. Even her eyesight is increased, and one of the eyes couldn't see at all. She's now seeing that eye. Glory to God. Была молитва, он такой, ой, мам, смотри, у меня рука нормальная. I came with my daughter, with my child, and she had problem in the wrist. And the wrist, she couldn't move her wrist like this because it was painful to her. But during the prayers, she began to move and began to disturb me. Mommy, my hand is working. Да. А мне я ехала сюда на это служение, мне так болели ноги, я всю маршрутку говорила, лишь бы кто-то встал и села, лишь бы кто-то встал, не могу. Да, очень болели полностью, после работы я вообще еле ходила, думала, если приду сюда, лишь бы место было, то я не знаю, что я буду делать. И возле молитвы я тоже чувствую, я даже соседке говорю, ой, меня ноги не болят, вообще чудо. Так что слава Господу. She was telling of the troubles she had in coming here. She said in the transport, she was always asking people to stand up for her to sit down. And here also, she was praying to get a place, and she couldn't even stand up when other people were standing up. And now she said she can't believe it. Her legs, she received strength in her legs, and she's ill. She said she got double healing in the sun. В эту церковь. И я исцелилась в этой церкви. И сегодня. Спасибо. И я благодарю Бога. Пастор, спасибо. Я уклоняюсь вам. Я уклоняюсь вам, пастор. Вы пришли в нужную церковь, самую сильную в мире. Никогда не уходите из нее. Спасибо. Пастор, я вас очень люблю. Я очень вас люблю. She says, it's tomorrow she was supposed to go to the cancer center because of the cancer of the throat she was having. But now she felt the growth had reduced drastically. And when the pastor was talking about the fingers of the leg, and she just felt the Holy Spirit come upon her, and now she could use and not feel the legs and not feel the pain. Позвонков шейного отдела. То есть, наложили мне этот. И вчера, естественно, я не приехал, хотя хотел приехать на служение, но не приехал, накололи обезболивающими, и я просто уснул.
А сегодня тоже, как бы, знаете, как сомнение, ехать болит, потому что, ну, больно, реально больно. И перезвонил администратор. Да, перелом 2 шейных позвонков. Боже мой. Перезвонил администратор, говорю, ну так и так, там завтра у нас служение, а мне молиться за семьи, за дети. Говорю, я, наверное, не буду. Она говорит, так ты что, езжай сегодня на служение. Я говорю, так болит все. Так езжай. Ну я реально приехал, и вы знаете, все служение было больно. Now, this man had accident 3 days ago. And yesterday in the hospital, they did operation for him and they discovered that he had broken 2 bones of the spine. 2 bones of the spine of the neck bone. And he was supposed to be there lying down for weeks. But he knows, he's a member of the church, he knows that this crusade is coming on. And he said they should bring him here. So they brought him here today. And he was not supposed to, he couldn't even move. He was not even supposed to to rise up, to leave home or leave the hospital. But he said, now I'm walking by myself and now I could even move my neck already. He said, God has healed me. I feel it, but I can't remove it yet because the doctors will not understand that. But I feel, he's even removing it. I feel it that God is healing. Живо! Полное исцеление. Крепость. Навсегда. Во имя Иисуса. У вашего ребенка? Да, с рождения. Вы что? Ему сделали операцию, потом неудачно вновь делали. И он только видел 2 рядочка на шрифт. И один глаз очень вообще плохо, одним немножко больше. Это в школе он так читал. А здесь он взял, когда говорили за глаза, меня руки наполнились таким большим теплом. Я возложила на него, а он взял эту визиточку, что это, и как мама такой говорит, я вижу, и этим вижу, и этим вижу. Мне видно, я читаю. Я благодарю Бога, благодарю вас. This baby, сколько ему лет? 8. He's 8 years old. He 8 years old, and he was born with cataract of the 2 eyes. So for 8 years, they have done 2 operations for him, and the operations were not successful. He has not been able to see. He can only see big letters. No, he can't see anything. You have to write big for him to see. But now, after the prayers, the invitation card that they brought here with them, the baby took the invitation and began to read. And she said she couldn't believe it because during the prayers, she felt heat on herself as the mother, put her hand on the son, and, he began to see. He couldn't believe it. And the 2 eyes, he closed one eye, he could read. Closed the second eye, he could read also. Glory to God. Ей. Я сейчас уже 3-й день лежу в репцентре в Вишнем. Вот, по сей день я сидел, меня ломало. Вот я вышел. Абстиненция. Да, вот вышел сюда, помолился с вами. Чувствую замечательно. От наркотики, да? Да. Ну, от полгода, там, метадон. Молодец. He is a drug addict. He's a drug addict. 3 days ago, they brought him to this place, but he was still feeling, they call it withdrawal symptoms and things. But now, after the prayers, everything just disappeared. He can't believe it. What's happening to him? So, deliverance from drug addiction.